Засранец ты. Да мне секунды хватит, чтобы тебя ёбнуть. Шучу. Несмотря на непогоду, на то, что ты любишь срать в одном месте, ссать в другом месте, я все равно тебя люблю. Ты мой сладенький. Вот так вот у меня происходит в жизни. Он как моя девушка. Он хочет, чтобы на него тратили деньги. Чего ты нюхаешь?